Меня пугаешь. Каждый Жаль. раз я приезжаю к тебе, ты рассказываешь, что в Украине катастрофа. Не хватает воды. Особенно в Винницкой области. Колодцы высыхают. Легко э, высыхают. сказать, что через 20 лет мы будем литр воды покупать за 100 долларов? Я не знаю, что будет через 20 лет, но просто то, что я вижу, я снимаю постоянно ролики во всех объектах, которых бывают. Да? Водные ресурсы Украины я уже это назвал. Как снимаешь озера, например, весной приезжал еще прошлым годом Озеро было полноценное, в этом году уже приезжаешь, там уже лес растет. То есть Ты сейчас серьезно? да? Повысыхало и все, то есть а откуда эта вода появится? <зас> да, Слушай, это реально страшно. Ну страшно, ну вот сейчас, ну смотри, дождь прошел, что это кардинально поменяет ситуацию? Нет, ничего не поменяет, потому что кардинально поменялось, поменялся климат. Вот и все, снега нет. Мы скоро нет. будем жить как в Египте где-то? Я думаю, да, уже арбузы. А кстати, подожди, так, и... так у нас уже есть Ша... еще Одесса, Одесское море. 10? Можешь 10. ту воду фильтровать и пить? В Одесской области, кстати, в Одесской, в Николаевской, казалось бы, приближение к морю и так далее, там скважины по 200, по 250, по 300 метров. Да ладно? Вот да? тебе и все. Поэтому казалось бы, вот близко, возле речки буришь, казалось бы, вот речка рядом, а скважина получается 100, 120, 130 Охренеть. метров. Охренеть! Да? Слушай, так а по каким областям вы работаете и сколько стоит ваше услуга? Киевская, Винницкая, Житомирская, Черкасская, Кировоградская. Киевская от 700 гривен метр, гранитная 1400.